Всем привет! Сегодня я покажу вам баг на первую Сегодня работа немного затянулась, и мне пришлось возвращаться. Это надо прийти. Нужно выбираться отсюда. Твою же мать! Кто это там шумит? Нужно поскорее, главное, чтобы он не заметил, что я вылезал из клетки. Там был любовный экран на фоне. Так, погоди-ка. Что-то здесь. Что-то здесь не так. Видимо, показалось. Черт! Что это за шум? А? Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Видимо, показалось. Где-то должен. Кто это там шумит? Я обычно метеориты за минут 6-7 прохожу. О, спецзачет. Ютуб, осуждаю. Это игра, это нереально. Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Видимо, показалось. Твою же мать! Какого черта?
Иди. А ну живо открывай дверь. Где ты, черт возьми? Всем спасибо за просмотр. Всем пока.